Марк, привет. Скажи привет всем. Привет всем. Вот наша машина. Да, ребят, сегодня мы делаем обзор на Марка. Армейский тягач. Арктика называется. Вот название. Вот такой он здоровый. Да, сынок? Да. Скажи, большущий. Бесусый. А какого цвета тягач? Белый. Правильно. И колес у него аж 4 на каждую сторону, 8 штук. Марк, ну что, покажешь нам, что есть в этой машинке? Да. Ну покажи. Машина синяя. Ну открывай, показывай. Вот так. Вот. Давай вот так повернем. Вот, ребят, здесь у него есть такой перевозной бокс. Вот она. Это с прошлого ролика наша машина, которую обклеивали. Дай, пап, покажу, как внутри там, Марк. Вот такой вот здесь большущий бокс внутри тягача. Показывай, что еще здесь есть. Двери. Двери открываются? Да. Вот. Вот они, двери. А антенна покажи. Вот она. Опа. Открывается антенна. Да. И фары такие. Это фары, да? Да. Ну круто. А это что у него? Огнетушители, видать? Да. Давай салон посмотрим. Можно? Можно. Давай. Вот. Вот он салон, руль там у него. А с этой стороны кабина второго пилота. Пилота? Да, здесь два, видишь, пилота? Да. Да. Один управляет, а второй, видать, за навигацией следит, потому что такая большущая антенна, видишь? Да. И тем более, если он по Арктике машины будет возить, да? Довозить. Давай посмотрим, что у него снизу. Так, ну вот он, ребят, снизу. Ну все так мощно сделано, одна балка у него идет. Вот такой вот. Раз, два, три, четыре. 4 оси, 8 колес. Давай поставим. Смотри. Ну вот и все, вот такой вот у нас военный тягач. Сынок, говори всем пока-пока. Всем пока-пока.